В Госдуму России прошли 7 крымских кандидатов. Мировое сообщество признало выборы нелегитимными. Крымских татар ждет новая волна репрессий из-за бойкота выборов в Российскую Госдуму. Об этом заявили крымский политолог Тарас Березовец, российский политик Илья Пономарев и адвокат Марк Фейгин. Украина не признала в целом выборы в Госдуму России, однако Запад отреагировал мягко и не признал выборы только в оккупированном Крыму. И это прогнозируемость, считает политолог Тарас Березовец. Диалог с Россией крайне важен. Запад сегодня не готов полностью разрывать отношения по дипломатическим каналам. И непризнание таких выборов в целом, оно бы привело к достаточно серьезному обострению, в первую очередь, по дипломатической линии. Кремль пытался показать, что якобы выборы были демократическими. Для этого специально накручивали голоса для оппозиционных партий в некоторых округах России, утверждает российский политик Илья Пономарев. Он единственный в Госдуме России голосовал против аннексии Крыма. 18 округов она заранее уступила, не выдвинув там кандидата, и распределила их между КПРФ, ЛДПР и «Справедливой России». Во всех округах победил именно тот кандидат, кого «Единая Россия» хотела видеть от оппозиционных, соответственно, партий. Поэтому можно тоже считать, что это все равно победа «Единой России». Неучастие большинства крымских татар в незаконных выборах приведет к новой волне репрессий. Давление против крымских татар будет продолжаться, уверен политолог. Ситуация в Крыму будет только ухудшаться, к сожалению. Естественно, что крымские татары будут страдать от подобного силового давления в первую очередь. Общий, скажем так, курс, который российская власть исповедует 2 последних года. Здесь вряд ли стоит ждать каких-то послаблений. Крым по сравнению с другими регионами, как оккупированный Крым в сравнении с регионами Российской Федерации, занимает последние места в части соблюдения прав человека. И поэтому я считаю, что любая стратегия сопротивления, она должна быть активной. Как в частности действовали крымские татары по вопросу блокады, которую я лично поддерживаю обеими руками. Да, и надеюсь, что и дальше будут выбираться те методы, которые бы подразумевали активное воздействие на политическую ситуацию. Эльвина Сейдбулаева, Исмаил Газиев, Ильдар Тарахташ, Заман, АТР.